Это очень сильное начало, но для YouTube его можно сделать более цепляющим и удерживающим внимание с первых секунд. Вот улучшенная версия вступления в стиле популярных российских каналов с эмоциональным повествованием. Звездочка, звездочка, беременная жена исчезла без слов. А любовница впервые испугалась, когда он понял, кого потерял. Звездочка, звездочка, никто даже не заметил, как она ушла. В огромном особняке продолжался роскошный ужин. Звенели бокалы. Гости смеялись. Звучала музыка. Любовница сидела рядом с ее мужем так уверенно, словно уже давно стала хозяйкой этого дома. А законная жена медленно поднялась на второй этаж. Без слез. Без крика. Без скандала. В ее сердце больше не осталось сил бороться. 7 месяцев беременности. 7 месяцев ожидания. 7 месяцев боли и одиночества. Она осторожно положила ладонь на живот. Малыш снова пошевелился. «Звездочка, звездочка, прости меня, звездочка, звездочка», едва слышно прошептала она. «Звездочка, звездочка, я до последнего верила, что смогу сохранить нашу семью», звездочка, звездочка, слезы медленно скатились по ее щекам. Но внизу продолжался праздник. Никто даже не заметил, что настоящая хозяйка дома исчезла. Она открыла шкаф. Достала маленький чемодан. Аккуратно сложила несколько детских вещей, которые покупала тайком последние месяцы. Белые крошечные носочки. Мягкий плед. Первую игрушку. Каждая из этих вещей была частью ее мечты. Мечты о счастливой семье. Теперь эта мечта умирала прямо у нее на глазах. На прикроватной тумбочке стояла свадебная фотография. Когда-то он смотрел на нее с такой любовью. Когда-то клялся защищать ее всю жизнь. Она медленно перевернула фотографию лицом вниз. Смотреть на нее было невыносимо. Телефон снова завибрировал. Сообщение от мужа: «Звездочка, звездочка, где ты?» Гости спрашивают. «Звездочка, звездочка», она долго смотрела на экран. Потом выключила телефон. Навсегда. Последний раз оглядела комнату. Каждый угол этого дома хранил воспоминания о любви, которая давно превратилась в пустоту. Она тихо спустилась по служебной лестнице. Никто ее не увидел. У входной двери остановилась всего на секунду. Из гостиной доносились смех, музыка и голос женщины. Той самой женщины, которая уже заняла ее место рядом с мужем. Беременная жена закрыла глаза. Сделала глубокий вдох. И шагнула под холодный ночной дождь. Не оглянувшись ни разу. Она еще не знала, что всего через несколько часов ее исчезновение разрушит жизни всех, кто остался в этом доме. И прежде всего, жизнь мужчины, который слишком поздно поймет, кого потерял на самом деле.